потому что Тираспольские горячие молдования решили на клею бахнуть со второй передачи и бахнули в пол со второй передачи, взорвал половину двигателя. Но здесь такого говорят не будет. Основ, пришлось, опытный, тогда опытный пришлось переносить стартовую да. зону, когда помню. Сейчас механики почистят колеса перед стартом маршала, выставят автомобили на стартовую линию. Зрители включат телефоны, посмотрят, как едет Турбо против атмосферного корса. Внимание на светофор. Ехал полоса с вывернутым его уносит, слава еще, еще раз хочу сделать uh, это